Ладно, всем привет. В общем, задают вопросы люди, как настраивать гитару токарного станка ТШ-301. В общем, вот табличка настройки. Вот, значит, у нас подачи, резьбы. Для подачи нам надо 4 шестеренки. Вот А, Б, В, Г. Вот они у нас по осям А, Б, В, Г. Шестерня Б и В сидят на одной оси. Для нарезки резьбы нам понадобится только 3 шестерни. А, Б, В. То есть те же оси, только на вот средней оси будет сидеть одна шестеренка. То есть вот эти оси. А, здесь Б, В, это Г. Это для подач, для резьб А, ось Б, В. Сейчас, вот, не знаю, видно будет, нет, у меня стоят подачи. Блин. Ну, вот так вот скажем. Вот на этом примере рассмотрим, да, допустим, какие подачи стоят у меня. Опять идем к таблице. То есть для подач 0,5 наоборот. Нам нужны шестерни. А шестерня 16 зубьев, Б 80, В 20, Г 80. То есть вот эта шестерня у меня стоит 16 зубов, как шестерня А. За ней стоит шестерня В. За ней, вот за этой шестерней стоит шестерня В, 20 зубов. Эта шестерня Б стоит 80 зубов. И эта шестерня Г стоит тоже 80 зубов. Вот это на таблице. Вот А, Б, В, Г. Для шага резьбы, допустим, я не знаю, ну вот 1,25. Нам нужна шестерня А 20 зубов, шестерня Б 80 зубов и шестерня В нам нужна 16 зубов. То есть сюда мы, на эту ось, мы ставим шестерню А 20 зубов. На эту ось мы ставим шестерню Б 80 зубов. И на эту ось В мы ставим шестерню 16 зубов. Вот, допустим, на эту шестерню у нас идут вот такие шаги. На шестерню 16 зубов. 1,25, 1,5, 1,75, 2,5. То есть шестерни В и Б, они остаются те же. У нас меняется только шестерня А. Для 0,75 шага шестерню А уже ставим 18 зубов, шестерню Б 80 зубов, а шестерню В 24 зуба. Вот этот поводок имеет там паз. И когда снимаете вот эту шестерню, ось может перемещаться вдоль него. Также есть еще вот этот поводок. Он держит от смещения по оси нашего основного поводка. То есть, если мы ставим шестерню сюда меньше, мы можем ставить, вот как по таблице, 60 зубов, то она
вот эта ось у нас уже будет вот здесь вот так вот ездить, чтобы шестерни подогнать, чтобы не было люфтов. В общем, так, как бы ничего сложного, если разобраться маленько.